Всем привет! Сегодня будет у нас новое видео из Черногории. Небольшое наше путешествие. Вон уже туннель. Лево, готовься. Не маленький такой. Дайте свет. Хрюдик, вот это да. Вот это ты прокатился. Дай сел на стреле. Ты тебе смотреть все надо. Великий Тик. 200 метров. Маленький. Вот тебе и Тик. Даже свет не переключился. Давай, сейчас следом еще. Глянь, сетки какие натянули. Тут, наверное, спускаются камни. Лево, готовься, опять въезжай. Тут написано 80, в том можно было 100. Ну, короткий тоже. Труба. Сейчас в трубу вылетим, смотри. Опа. И вылетим. Камеры тут есть, интересно, или это платно? Здесь не то что камера, здесь могут еще и на гражданобычных машинах специально следят, ездят. И цап-царапает. Еще туда. Но этот уже длинный. Дай какое горище. Там что-то сыпется даже. 1040 метров.
а над туннелем дома был, видишь? На горе стоят, и что? Они тут стоят, наверное, лет по 50, да? Еще дороги, наверное, не было. Ни дороги, ни Там туннеля. между дорогой машины. В туннелях могут быть камеры. Они перед каждым туннелем пишут скорость, какая должна быть. Конечно. На двухэтажном автобусе, представляешь? В Черногории едут. Только не на таком автобусе. Вон та, смотри, какая такая резкая, скалистая. Всем пока. Спасибо за просмотр.